Я не скажу им ничего, пускай живут во мраке, пускай дальше чтят мотивы немощных глупцов. Стонет стервятни над костром, в толпе хрипят собаки, твоя слеза бесшумно упадет мне на лицо. Не говори им ничего, пускай бросают камни, пускай грызут и рвут, и ненавидят, и рычат, когда порочный грешник на ночь отворяет ставни и ждет знакомых крыльев взмаха, он сильнее меча. Спасибо.